Друзья, всем привет! С вами Макс Профи. Сегодня будем тестить еще одну стратегию. Со сроком экспирации пока не определился. Пришел уже один сигнал по фунт иене. Я его взял. Взял, соответственно, на полчаса. И также есть у меня другой вариант срока экспирации. Этот вариант до окончания 30-минутной свечи. Смотрю я все это на графике 5-минутном. Сигналы будут приходить редко. Как редко, не каждую минуту, может быть не каждые 5. Поэтому придется отключаться. Включаться я снова буду по окончанию экспирации. Либо при появлении новых сигналов. Все, друзья, ждем. Прошло немного времени. Первая сделка, которую мы открывали на 15 минут по фунт иене, сейчас уже близится к закрытию. Идет она очень уверенно. Сейчас подождем точно. Так, что у меня тут залипло? И что залипло? Вернулся. Так, одна сделка закрылась. Сигналов новых я пока не вижу. Так, соответственно, тогда что? Тогда мы ждем еще 15 минут. И посмотрим, как закроется у нас позиция на полчаса. Вот это вот. Пока также идет в уверенном плюсе, но, соответственно, открыты они были в одно время. Посмотрим. Подождем. Сделка наша близится к концу. На полчаса также она заходит в уверенном плюсе. Аж почти на 20 пунктов. Это нормальный показатель. Новых сигналов по-прежнему не наблюдается. Еще раз поглядим. Вот жаль, что я не с утра стал записывать и тестить. Так. С утра бы мы, конечно, тут наторговали. По истории все стратегии говорят нам, что все шикарно. На реале это чуть-чуть не так. Евро-иена не дает ничего. Что тут? Ничего тут. Так. Пока ничего. Ждем сигналов. И снова включусь. Долго нам пришлось ждать еще одного сигнала. Вот он поступил. Это у нас австралиец. Он не очень понятный. Сейчас мы войдем в одну сделку. Ну, потому что время 16:32 до 17 часов. Не вижу смысла входить до конца свечи на 30 минут. Войдем одной сделкой. И поглядим, что получится. Были новости, рынок шевельнулся. Вот, и поэтому есть позиции, которые хотят нам дать еще сигналы. Например, канадец может там через свечку-две нам сказать, давай входи. Чуть позже. Иена, евро, иена и фунт иена.
тоже могут нам такое сказать. Но это уже будет позже. Не одна-две свечи. Все, тогда ждем либо канадца, либо как закроется австралиец. Подошел канадец. В канадцу мы войдем двумя сделками до конца часа. Там будет типа до конца 15-минутной свечи. Да? Открываем позицию. И еще раз по канадцу мы войдем 17-15 на полчаса. Поехали. Так, пока на этом все. Ждем дальше. Пришло время, у нас закрываются сейчас две сделки. Так, одна по канадцу, которая была открыта до конца свечи. Она у нас что? Она у нас идет плюсом. Чуть себе. Какая разница в картинках? Тут она уйдет уверенным плюсом. А тут тут оно было падение сильное, поэтому так кажется. Так, а в пунктах это у нас сколько? 5 пунктов. Должна закрыться. 5 у меня не показывает. Что происходит? Так, австралиец закрылся с минусом. На 2 пункта. Ну, что-то не туда и не сюда, болтался на месте. Да, если канадец у нас... Не нравится мне картинка. Вот такая. Если канадец у нас неплохо поднялся. Австралиец болтался где-то непонятно. Пока снова входов я не вижу. Вполне возможно, скоро подойдет у нас золото. Решил попробовать эту стратегию на золоте. Все ближе и ближе у нас иена. Все три пары по иене. Поэтому подождем. Дошел сигнал по иене. Давайте мы тоже дойдем. Тем временем канадец у нас, ух, как летит плюсом. Так, давайте зайдем по иене. Также двумя сделками. До 30 минуты, до конца свечи. Угу, есть. И зайдем на 35. До 40, до 40 нам не дает экспирацию. Есть ли смысл до 35 уходить? Это будет 25 минут. А, вот, до 40. Как нет? Есть. 17:40. 17:40 тоже входим. И опять ожидаем. Но фунт иена подошла. Сейчас будет у нас проситься на вход. Я думаю, уже скоро. А пока ждем. У нас 4 минуты до закрытия канадца. Ну, мне кажется, что должно там катастрофическое произойти, чтобы он не смог у нас закрыться плюсом. Подождем. Так, немного отвлекся, занимался делами своими. Канадец, как и предполагалось, закрылся у нас в плюсе большом. Золото от нас убежало в другую сторону. И что тут у нас? Иена тоже немножко убежала. Время есть, подождем. Сколько еще? 15 минут аж. Фу. Иена за 15 минут проходит сумасшедшее расстояние. Так, что у нас? Фунт иена.
Фунт иена. Ну, можно. Давайте дождемся окончания свечи, если она закроется так же, как сейчас идет, то есть в зеленой зоне. Можно будет войти по фунт иене. Подождем, давайте чуть-чуть. Так, давайте обратим внимание на фунт иену. Ну, закрывается в красном. Свечка 5-минутная у меня. Но все условия все равно соблюдены. Индикатор показывает, что можно входить. Нам не нужно. Также на повышение. На повышение мы входим. Так, что мы не входим? Входим мы. 20 минут. Так, до 50 точно. Что у нас такое тут летает? Ой, как вниз-то полетел все. Давайте входим. И давайте. Это у нас что было? До 30 на 10 минут. Давайте на 10 минут тоже попробуем войти. Да, 10 минут срок же. На 20 входим, на 10, на 15 входим, на 10 не войти. Попробуем. Посмотрим, что получится. Так, все, что мы ожидаем в 30 минут. У нас 2 закрытия. Фунт иена и доллар иена. Все, ждем. Так, у нас сейчас закрываются 2 позиции. Фунт иена плюс до получаса. Вот, иена минус. Ух. Ну, я по графику, в принципе, вижу, что тут ух. Не скажу, что мы вошли рано. Сигнал-то у меня по индикаторам был, подтверждение пришло. Все случилось, но почему-то как раз сразу после этого она обвалилась. Потом практически вернулась. Ну, такое случается. Подождем. Посмотрим, вырулит ли она на получасовой сигнал. Мы сейчас смотрим, как будет отрабатывать у нас данная стратегия. И я хочу понять, какую экспирацию вообще выбрать. Так, а фунт иена у нас как шла? Где у нас сначала провалилась немножечко. Ну она провалилась, пока как раз я думал войти не войти. Вот она где-то вот до сюда, наверное, провалилась, да, и поэтому здесь у нас картина другая. Ладно, подождем. 8 минут еще иена закрывается. Пока входа я не вижу. Так. Смотрим. Нет, не вижу. По золоту, даже если он появится, ну, это будет прям совсем против тренда. И входить мы, наверное, не будем. Хотя, почему против? Нет, это будет по тренду. Если по золоту появится сигнал, мы в него войдем. Обязательно. Пах. Нет ничего. Все, ожидаем. Так, тем временем у нас подходит к концу не две, а одна сделка по доллар иене. Вот она вот так вот у нас выглядит. Вытянула ее так хорошенечко. Но не будем забегать вперед. Что-то пика вниз. Небольшая такая. А у нас еще аж 10 секунд. И сколько? 4 пункта. 3 пункта с запасом. Так, и все-таки золото давайте мы откроем. Наверное, будет последнее на сегодня. Время же
почти 6 вечера. Так, вот как раз до 6. Вниз. Поехали. И сколько там? И до 10 минут надо, да, нам? До 10 нет, до 5. Ну, давайте до 15. Поехали. Подождем золото. Ну и после этого будем подводить какие-то итоги. Так, что у нас? 10 минут. Фунт иена. Потом еще через 10 минут. Через 15. Все, ожидаем. Скоро вернусь. Закрывается позиция по фунт иене. Закрывается в плюсе. Да. Хотя были попытки. Так, ждем. Ну, на $1,5 аж летел. Не зря у меня были опасения по поводу золота, наверное. Ну, посмотрим. Смотрим, подождем. Через 10 минут включение снова. Так, глядим на золото. Золото нас совсем не радует. Я бы сказал, печалька. Но если посмотреть на вообще ситуацию на рынке, нас ничего не радует. Ну, не то, что ничего не радует. Какое-то движение непонятно началось. Полетел еврик. Полетел фунт. Что у нас? Полетела иена. Канадец. Ну, канадец не полетел. Канадец давно. И планомерно стремился вверх. Так, ну и, соответственно, золото. Посмотрим. Одна закрылась с минусом. Смотрите, я сомневаюсь, что она вытянется. Принудительно я ее закрывать тоже не буду. Абсолютно никакого смысла в этом нет. Подождем еще 15 минут и подведем итог. Так, ну что, будем подводить итог сегодняшнего теста, так сказать. Дождемся. 3, 2, 1. Закрылся с минусом у нас. Подпортил нам статистику золота. Ну, давайте в понедельник я еще попробую по золоту тоже посмотреть. Если он будет открывать также, не будет поддаваться индикаторному анализу. Золото такой инструмент, не все индикаторы вообще можно на него ставить. Так, смотрим, что у нас вышло. Да, вчерашний день, вчерашний. Так, ага, вот сегодняшний. Сегодняшний день, что нам показывает? Фунт иена, обе сделки в плюс. Австралиец мы брали закрытие, ну там и так, и так. В общем, минус вышел. Доллар иена тоже минус. Так, одна из двух сделок. Ну и золото нам статистику совсем сломало. Что хочу сказать. Вроде неплохо. Так, главный вопрос. Я так и не уяснил для себя. Полчаса. И здесь 20 минут до конца. А на полчаса. Так. Что, ответа я не получил. Какую экспирацию брать? Буду также дальше тестировать 2. Но вообще показатель неплохой. По одной и по второй. Начал поздно.
Надо было начать чуть раньше. Тогда было бы интереснее. Первая сделка в 2 часа дня, ну, это чудовищно. Надо было открываться, соответственно, часа на 3 пораньше. Как и минимум, тогда было бы больше показателей. На этом все. Пишите в личку, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем привет!